Вот стружки эти загорелись. По-венкийски, кстати, они называются когамда. Или Когамда? есть еще когамда, г. У них вот это г, там свое такое. Это они его называют когамда. Вот так мы его раз. Костюмчик у тебя знатный, чтобы не хрустел, О. да? Да, когамда, или еще его их по-другому называют киспа. Два как бы названия. Есть наречие там, например, тындинское, есть верхнезейское. Но это так, для общей эрудиции. Все, костерок загорелся. Если все правильно мы делаем, то он загорается быстро и надежно. Ну, сейчас и погреемся. Да, сейчас мы погреемся. Или Хотя мы и не замерзнем. с распадка хиусом все равно тянет. Да. Замерзнуть мы с Димой тут не успели, конечно. Но когда идешь мокрый, например, и надо костер, то надо, конечно, быстро. Надо быстро, чтобы он загорелся. Вот сейчас нам костер надо хороший вот этот делать, чтобы эти бревнышки схватились и начали работать, как им положено. Но он, по-моему, еще и безопасный, да, костер? Если ты вот так вот пришлось тебе его бросить, то вот эти сгорели, и он рассыпался. Да, он по одному бревну не пойдет вниз. Да. Вот я смотрю, что он... Да, он не пойдет по одному бревну вниз. Если его в кучу сложить, он будет гореть. А вот именно здесь то, что вот это потом ночью приходится раз, они, например, прогорят, вот тут ты их раз сдвинул, раз сдвинул. Вот так вот. Сейчас мы сделаем хороший костер. Можно вскипятить чай, покушать. Картошечки запечь. Картошечки, да. И как раз разгорится то, что должно гореть потом. Но я еще раз вам говорю, вот эти бревна на ночь должны быть вот 25 примерно, 20 сантиметров. Ну там 15. У нас не предстоит задача ночевать. У нас задача показать, что мы сделаем. Зимой надо, конечно, быстро. Шлеп. Можно было бы берестой, но мы уже делаем по-венкийски, поэтому мы по-венкийски развели его. Все. Топор прячем, никто на него не упадет, не наткнется. К топору эвенки относятся очень аккуратно, нигде не бросают, он сходят и олени, и сами, и можно упасть. Вот, здесь очень тоже просто. Вот она делается как. Завязывается веревочка, здесь оставляешь такую как бы петлю, вторая, ну это с одного шнурка, с ботинка. Вот таким макаром, раз. Вот, цепляешь, а этот. Я все думал, как же мне чехол-то удобно такой сделать. Да, вот этот чехол, у них много шкур, они не делаются шкурчиками. Я спрашиваю, говорю, а почему вы, ну есть сахатиная, толстая шкура? Нет, говорит, были случаи. Они сразу начинают, был случай, Эвенок один, был такой чехол, он поранился, и все, рана загнила, он умер. Сразу начинаешь думать. Значит, такой чехол не нужен. Вот, на снегу хорошо видно. Все, костерок горит. Ну, пойдем камеру погреем. У них на все случаи есть. Был такой случай. Например, кабаргу. Вот убил кабаргу, например, Эвенок. И зубы вот эти торчат, когда? Они говорят, сразу надо убирать клыки. Я говорю, почему? Охота принести там домой, например, сделать с клыками. Нет, говорит, был случай, Эвенок нес с клыками, она в спину воткнулась. И он умер. Поэтому, когда тебе так говорят, там, нет, Коля, был случай,
Медведя нельзя ругать. Был случай, один ругал, и он его задавил. Даже, ну, вот такие вот мелкие, вот можно, их тоже иногда костер начинает, ты здесь, например, проспал, иногда мелкие надо, раз подложил. Тут жар всегда есть. Как мы говорим, подкормить костер. Вот сейчас хорошо видно, те концы раздвинутые, а эти сдвинутые. Вот уже между ними огонь не идет даже на эту сторону этого бревна. Вот он горит с этой стороны. Вот сейчас видно, как он горит с этой стороны. Сейчас они возьмутся и будут гореть. Сейчас, Николай, я с другой стороны сниму. Как надья. Будет хорошо видно. Конечно, когда откровенно получше. Вот так. Опа. Вот иногда их приходится вот так пододвигать, потому что они здесь прогорают. Раз подвинул, раз подвинул. Потом они примерно вот так. Неоднородно, ну какая-то раньше, позже там. Ну здесь всегда видно будет. Вот сейчас тепло. Вот этот козырек, он тоже служит как отражателем. Когда делаешь тут лежанку, и вот тут лежишь, вот это вот все тепло, оно как бы сюда. Вот этот козырек даже не дает уходить. Огонь не уходит даже вот в ту сторону. А он вот сюда вот жар весь дает. Сейчас хорошо видно, что в эту сторону идет жар. Ну мы не постелили ничего, не сделали как, не сделали отражатель. Если сейчас вот здесь сделать отражатель, постелить, если турист, то эти коврики свои, ветки постелить, то можно с палок сделать такой ком, чтобы на него. И будет очень приятно. Так сел. Вот сам навес, он не дает теплу туда уходить. Он сейчас вот хорошо видно. Здесь жар, и он отражает, как бы, вот я сижу, жар прямо в лицо. Вот здесь даже мне уже жарко. Вот это место. Уже жарко. Это у нас не постелено, не сделан отражатель. Если сейчас сделать отражатель, постелить здесь, то вдвоем вообще шикарно. Один ложишься, и у тебя вот все это тепло. Ну, вдвоем мы проводили. Хорошо. Тогда побольше палок делаешь, побольше, это пошире. Он односторонний. С той стороны вот Дима снимает, видно, там не горит. Да, тут зябко. А? Тут зябко. Да, там зябко, а вот здесь тепло. Вот я не знаю. Вот, Дима, вот сейчас уже хорошо видно, вот те бревна, как они взялись, верхние. Это надо заглянуть тебе Да, сейчас погляжу, конечно. с камерой. Там тебе можно заглянуть. Это мне пришлось голову выкручивать. Ну да, я хитрый. Да. А там видно? Конечно, вон вблизи. А приблизь. Можно? Ну, сейчас недолго просто очень. Ага. Пробую приблизить. Вот тут видно, вот они нижние, вот эти бревна начали жаром браться, вот они. И вот это бревно. Да, слушай, ногам-то тепло. Да, это, конечно, он отражает натурально. Вот тут, вот я уже сбоку около него холодно, сзади я встану холодно. А весь жар идет туда, в ту сторону. Вот это называется эленкийский костер. Ну, его еще называют таежный костер. Это тоже правильно, потому что русские переняли его, промысловики.
охотники. Очень советую туристам. Слушай, тут как тепло-то, а? Да я тебе говорю, он окружает. Обалденно. Вот сейчас давай мы эти бревна вот так вот сложим в кучу. Ну мы будем вон там сидеть полчаса. О. Через полчаса мы будем. Ага. Вот они вообще почти не прогорели. Физиономия будет обгорать, а спина Вот, мерзнуть. вот примерно, и мы не засекли время, надо было время засечь. Ну уже примерно минут 40 костер Ну, горит. максимум. С полчаса надо. Минимум. Максимум. Ну полчаса точно. Этот костер сейчас примерно час будешь сидеть в тепле. Потом вот эти начнут туда падать. Они снова создадут вот такой жар внизу, попадают, потому что обгорят. И мы начнем их потихоньку двигать. Мы их начнем потихоньку двигать. Вот таким способом. Будем подвигать, поправлять костер. Обошли его, подвинули, подвинули, подвинули. И все. И снова 2 часа он будет гореть. Этот с тонких жердей. Если я говорю такие по 20 сантиметров, он будет 2-3 часа гореть. Его за ночь, 6 раз поправишь это зимой, а летом 3 раза поправляешь. Там уже пошли. Какое время сидишь? Конечно, чем дольше, тем. Ну и сейчас мы, если вот вы посмотрели, мы не так уж много нарубили дров. Немного дров здесь. Вот он, когда подвинешь, он маленько берется. Потом жар обгорит, вот этот сверху огонь, он притухнет. Он притухнет и будет просто жаром, как вот ты сидел здесь. Вот сейчас, сами видите, буквально, где вам удобней. Можно здесь поставить кастрюльку, тут чайник поставить. Можно там собакам сварить. 3-4 кастрюльки вы можете на этот костер поставить. И очень удобно сварить. Не надо даже делать таганы. Все у вас под рукой. Если, например, мясо есть, вот жар, можно шашлычок обрезал и ножом. Это так хорошо. около рта, да, наворачивать. Ну вот, основное мы здесь все про этот костер рассказали, показали, погрелись. Дима сам убедился, что очень удобно. Здесь тепло, там холодно. Там у нас холодильник. Да. Я думаю, что этот способ разведения костра как для лета, так и для зимы, особенно для зимы. Летом, когда тепло, можно переночевать и завернувшись просто в целлофан. А вот зимой без такого костра будет туго. Можно натаскать дров, большую кучу, и будет то жарко, то холодно, то прогорит, то... А этот костер будет гореть ровно и давать хорошее тепло, которое позволит... У меня бывало, что я просто фуфайка. Маленько там ветками отгородишь, ветки постелишь. И фуфайку я обычно снимаю. Я ложусь на эти ветки, а фуфайкой лучше укрыться. Потому что если в фуфайке, у тебя из-под низу везде холод. А фуфайкой ты укрываешься, а спина у тебя как бы греется. А ты фуфайкой отгораживаешься еще с холодной стороны. Отгораживаешься на себя, на плечо, ноги подтянул под себя. Ну и спишь, высыпаешься натурально.